Совсем не важно, как ты ударишь, а важно, какой ты держишь удар. Вы слышите цитату, а это значит, что вы на канале Алекс УБС. Всех приветствую и прошу внимания. Карта Mountain Mayhem. На нижней позиции дает старт Team Step, стандартный генерал США. Сверху начинает Big Size, Vanilla China. После просмотра попрошу вас написать комментарий, поставить лайк. Те, кто не подписался, подписывайтесь и бейте в колокол. Если есть желающие поддержать проект материально, то в описании есть вся необходимая информация. Выражаю огромную благодарность за вашу поддержку. Стример Genix организовал бой между Team Step и Big Size. До 6 побед, какой призовой фонд, мне неизвестно. Счет на момент поединка 5-4 в пользу Big Size. Size проигрывал 1-4, но совершил камбэк, сравнял счет, а теперь до победы ему осталось выиграть всего лишь одну игру. Team Step будет Size всячески мешать. Получится ли у него сравнять счет, мы с вами сейчас и увидим. Итак, матчпоинт для Size. Ну что ж, карта. На карте есть вышки, на карте достаточно, в принципе, ресурсов, есть дроп-зоны. Team Step, наконец, уже снарядил свой первый хаммер и поехал через всю карту вперед к Big Size на базу. Нужно его, естественно, уничтожать, так как для него матчпоинт. От Size тем временем идет пост, в посту 2 ракетчика. Team Step пост сразу же вскрывает, 2 ракетчика остались жить. Team Step поехал направо, как раз таки рядом домик, рядом каленая вышка, там дозеры, казарма. Итак, ракетчик высаживается, садится, я так понимаю, в домик, и нужно, наверное, через контрол-вышку пробивать, конечно же. Вышка начинает напрягаться. Тем временем хаммер катается, очень много пехоты. Потихоньку по хаммеру настреливают, и хаммер, знаете ли, получает. Сейчас становится уже каленым и отъезжает. Ракетчик пытается через контрол вышку здесь убить, и похоже, что не удается, но еще одна тычка. Удалось Team Step сразу же со старта Size убить вышку, а это значит, что в будущем он ее захватить не сможет и не увидит Size дополнительного притока экономики в своей казне. Подъехал хаммер, хаммер сливается, напоролся здесь Team Step на ракетчиков с гатлингом. Тем временем 2 ракетчика подошли очень близко к ресурсному центру Size, стоит Патриот. Каленый хаммер уезжает, дозер бы нужно тоже уводить, там гатлинг и очень много пехоты сейчас наступает на базу. К Team Step ставится Firebase, но гатлинг достаточно близко. Получится ли сейчас этому гатлингу противостоять с помощью ракетчика и хаммера, мы, конечно же, посмотрим. Так, армия Size пока с правого фланга не наступает близко к базе Team Step. Начинает Team Step противостоять гатлингу и теряет свой хаммер. Достраивается при этом Firebase. Size можно было бы подъехать к дозеру, но тут мешает домик. Там сидит ракетчик, соответственно, гатлинг сольется. Firebase достраивается, гатлинг до свидания. Ракетчики слева идут как раз таки по направлению к домику. Здесь есть Firebase. Готовятся еще хаммеры. Отменяется строительство казармы. Team Step ставят ее более ближе к ресурсному центру. Плюс есть Патриот, будет прикрывать. Очень много хаммеров. 6 штук сейчас смещается на левый фланг. Там есть пехота от Size. И труповоз. Ставится тем временем Firebase еще один. Выходят красногвардейцы. Начинают пробивать. На пути дозер. Дозер может быть потерян. Тем временем Team Step идет через центр. Скрывается один труповоз, уничтожается БТР, пехота вышла заранее, Team Step начинает подходить ближе к пехотинцам, теряет хаммер, теряет второй хаммер, но пехоту все-таки закрывает. Еще один красногвардеец теряется, который был предназначен для захвата вышки. Тем временем Team Step теряет дозер, Firebase отрабатывает по пехоте, БТР пустой, смещается вниз по карте, возможно, будет в качестве разведки здесь стоять. Ракетчики в центре, Team Step заходит к Size на базу. Ракетчиков заранее высадил, будет бить по саппорт-тракам. 4 хаммера идут под филд. Есть у Size, кстати говоря, филд. Хорошая защита от хаммеров, но теряется. Теряется один миг. Если еще, мы сейчас и посмотрим. Есть второй филд, есть 2 мига. Нужно защищаться. Пробивается. Пробивается первый аэродром. Ракетчики пробили по саппорт-тракам. Бьется электростанция и залетают миги. Минус хаммер. Электростанция, судя по всему, будет сейчас потеряна. Бьется военный завод, залетает вновь миги и минус еще один хаммер. Лазер-локи удается сбить сейчас миг и пробивается вновь военный завод. Подходит близко саппорт-трак, пытается как-то хаммером помешать. 2 гатлинга. Я так понимаю, минус еще один хаммер. Пехота ложится, залетает вновь миг. Еще один хаммер каленый и минус. Минус вся пачка
Тимстепу. Вновь нужно копить новую армию. Сайз, конечно же, развивается. Поставил, кстати говоря, справа здесь бункер, спамится пехота. Миги есть филд. Один был уничтожен, была уничтожена электростанция. Военный завод жив, саполтраки надо восстанавливать. Есть только один, нужно давать, естественно, второй. Летит дроп, я так понимаю. Судя по дрону, это Хаммер. Хаммер под филд. Надеюсь, он с пехоты. Да, все верно, Хаммер с пехоты. Сразу же выходит из Хаммера, начинает пробивать аэродром. Так, тем временем Чинук смещается на левый фланг, как раз где два дозера. Что там? Там есть еще один Хаммер, который сейчас пробивает первый дозер. Не получается отстроить второй филд. Подъезжает ближе к саполтракам, начинает их пробивать. На пути второй дозер. Все! Сайз остался без строителей. Лазерлоки на Гатлинг. И Гатлинг жив. Гатлинг выживает, ракетчики все минусуются, падает Чинук, Эйрфилд уничтожается, идет пехота вперед, закрывается пехота Тимстепу. Тимстеп бьет тем временем саполтраки и начинает пробивать Саплай. Так, ну, тем временем очень много пехоты от Сайза, Гатлинги. Мне кажется, что нужно этот Хаммер уже уводить, но Тимстеп этого, к сожалению, не делает и теряет свой Хаммер. Саплай уничтожить так и не удалось. Лазерлоки на Саполтрак. Саполтрак выживает. Пехота вся Тимстепу закрывается, как и Хаммеры. Ну и что же, у Сайза очень много юнитов, очень много пехоты. 2 военных завода, экономика еще есть, филда, к сожалению, больше нет. И нет строителей. Это все, что сейчас есть у Сайза. В принципе, для того, чтобы играть дальше, ему хватает построек. У него есть 2 вышки сейчас в обойме. Арт-платформа 1 и 2 захвачена. Экономики хватает. С чего спамить также есть. И начинается атака. Идет пехота вперед. Тимстеп выучил флешки. Рейнджеры начинают помогать. Есть Хаммеры в количестве 5 штук. Работают сейчас по пехоте. Сайз как-то не контролит этот момент. Почему-то не стреляет. Заходят гатлы, плюс пост, труповозы. И очень много пехоты. Судя по миникарте, посмотрите просто, как много сейчас юнитов идут громить Тимстепа. Теряется один Хаммер. Тем временем ракетчики все были закрыты. Есть командный центр. А10 летит. В общую пачку не попадает. Уничтожает только Гатлинг. Есть 3-й ранг. И я видел, что выходили из казармы снайперы. Да, выходит снайпер. Сразу же сливается на гатлах. Отрабатывается еще один Хаммер. Выходит танк-рыцарь. Тяжелая техника пошла сейчас от американцев. Давится пехота. Хаммеры работают по гатлам. Удается, в принципе, их закрывать. Нужно беречь Хаммеры. Очень тяжелая сейчас ситуация у Тимстепа. Тем временем закрывается Патриот. Рейнджеры также уничтожаются. Очень много юнитов сейчас. У Сайза выходят снайперы, начинают пехоту отрабатывать. Есть здесь БТРы выходят. Из БТРов выходят сейчас пехотинцы и начинают громить первую казарму. Еще один Хаммер минус. Пилот тем временем пересаживается, набирает Хаммер. 2 лычки. Снайперы отрабатывают по пехоте. Хаммеры пока стоят позади. Снайперы загрузились в Хаммеры. Будет броня сейчас у них. Рейнджеры закрываются. Дозер будет, скорее всего, уничтожаться. Натиск пока что не ослабевает. Тимстепу нужно терпеть. Держит парень удар. Сейчас натиск превосходящих сил противника идет к нему на базу. Пробивается военный завод. Саплай был отменен. Хорошо работают снайперы. Уничтожают пехоту. БТР ложится. Вышел дракон. Дракон, я думаю, будет уничтожен. Есть танк-рыцарь. Хорошо помогает. Так, здесь идет Гатлинг. Будет, естественно, не давать вылетать Чинукам. Хаммера 2 штуки еще есть. Работает танк-рыцарь. Снайперы. Очень хорошо работают снайперы. Тимстепу надо терпеть. Надо терпеть, воевать. У Сайза рано или поздно закончится экономика. Спамить будет не с чего. У Тимстепа еще есть ресурс на базе, есть вышка. Это очень даже хорошо. Потому что саплай-то не работает. Нету сейчас чинуков, соответственно, живет Тимстеп только на вышке. Еще один Хаммер тем временем сливается, заезжает дракон и теряется военный завод. Вышел еще один танк-рыцарь. Успел Тимстеп его вывести. Нужно дракон уничтожать. Работают опять снайперы из Хаммера по пехоте. И закрывается, я так понимаю, фаербейс через Гатлинг. Гатлинг, конечно, будет бить его достаточно долго. Но так вплотную подойдя, естественно, урон с фаербейза Гатлингу-то не нанесешь. Поэтому рано или поздно Гатлинг фаербейс-то закроет. Уничтожается БТР, уничтожается дракон. Есть танки тяжелые, есть Хаммер. В Хаммере есть ракетчики, есть снайперы. Хаммер с 3 лычками, хорошее оружие, можно воевать. Но осталось всего лишь 3 здания. Есть КЦ, 4-й ранг, а значит есть повышение. Это уже хорошо.
Так, отбился вроде бы как тимстеп, гатлинг нужно закрывать, и появляется чинук на карте. Возвращается добыча сейчас у тимстепа, ракетчики бьют по рыцарю, и, к сожалению, он сливается. Подъезжает хаммер, пехота ложится, снайперы отлично отрабатывают из хаммера. Идет труповоз, 2 гатла справа. Это не труповоз, извиняюсь, это пост. Пост нужно вскрывать. Да, пост минус, 2 гатла. Зажимать надо зажимать. Они идут как раз под командный центр. Взял в повышение к себе ремонт тимстеп. Сверху заходит танк, снизу заходит хаммер. Зажимают гатлы. Спам ослаб. Спам у Бигсайза сейчас ослабевает. Почему? Потому что у него заканчиваются ресурсы. Осталось еще чуть-чуть буквально дособирать. И все. Сейчас Сайз будет жить только на 2 вышек. У тимстепа всего лишь 2 юнита, которыми он может работать. Вышел еще один труповоз. Если там пехота, есть пехота, работает сразу же снайпер. Здесь сразу же есть танк-рыцарь, пехоте некуда деваться, пехота вся закрывается. Заходят посты и еще один труповоз, еще один гатлинг и 2 ракетчика. Идут вперед. На пути всего лишь 3 здания, полетело А10, всего лишь одиночная. Минус дозер. Пытается тимстеп как-то сдерживать эту атаку. Чинук еще один вылетел, сразу же получал. А10 закрывает военный завод. Всего лишь один военный завод остался у Сайза. Живет, напоминаю, только на 2 вышках. Спам, естественно, сейчас сократится из-за меньшего количества экономики и 1 военного завода. Нужно терпеть, нужно держаться, тимстеп. Беречь хаммер, нельзя его терять. Очень хороший хаммер сейчас. Может быть, есть смысл заранее высаживать пехоту. Тимстеп этим занимается, ставит казарму и все-таки добирает. Добирается Сайз до хаммера. Теряется чинук. Танк-рыцарь пытается как-то противостоять сейчас гатлингу. Подходит пост, там есть ракетчики. И танк, по всей видимости, сейчас будет сливаться. Ракетчики идут очень близко. И хотели, скорее всего, мины поставить. И тимстеп сдается. Очень крутая оборона сейчас от тимстепа. Очень крутая. Держал удар. Молодец, просто как кувалда. Вот, действительно. Правильно я подобрал стату, на мой взгляд, от Рокки Бальбоа, что не важно, как ты ударишь, а важно, какой ты держишь удар. Это вот как раз про тимстепа в данный момент. Отличный бой. Сайз по итогу победил 6-4, но я думаю, что у тимстепа еще все впереди. Ну а на сегодня это все. Всем спасибо за просмотр. С вами был Алекс УБС. И помните, что всегда из любой ситуации есть выход.